веков и до сих пор несут тепло и уют в наши дома. При этом современные технологии и материалы не обошли стороной тему дровяного отопления. Но преимущества классических решений никуда не делись. Полюбоваться игрой настоящего пламени, подложить полено другое в огонь, поворошить угли, согреться у огня холодным вечером. Все это может позволить себе владелец печи-камина. Представляем новую модель Бавария 12. Материал корпуса печи-камина выполнен из стали толщиной стенки 3 мм, а дверца снабжена термостойким стеклом, стеклокерамикой, толщиной 4 мм. Изнутри топочная камера футирована вермикулитом. Этот материал позволяет поддерживать более высокую температуру в топке по сравнению с классическими решениями предыдущего поколения. Все это возможно благодаря тому, что коэффициент теплопроводности пластины из вермикулита почти в 5 раз меньше, чем у шамотного кирпича. Такое решение ведет к более высоким теплотехническим характеристикам по сравнению с футировкой шамотом. В частности, повышается мощность – 12 кВт. И коэффициент полезного действия – 75%. Также уменьшается выброс вредных веществ в атмосферу. Более высокая температура обеспечивает более яркое и красивое пламя. Благодаря своим свойствам вермикулит пользуется заслуженной популярностью и широко применяется в печах-каминах и топках европейского производства. Размер топочной камеры 558 на 390 315 мм позволяет использовать дрова достаточно большой длины, до полуметра. Быстрый и эффективный прогрев каминного зала обеспечивает лучистая тепловая энергия, поступающая через термостойкое стекло. Основной вклад в отопление вносит конвекционный принцип работы печи-камина. На верхней панели печи-камина расположены вентиляционные отверстия для выхода горячего воздуха в дом. Конвекционный поток создается за счет воздушного зазора между корпусом печи-камина и топочной камерой. Воздух комнатной температуры поступает в конвекционный зазор в нижней части печи-камина. Несомненным плюсом Баварии 12 являются компактные размеры и небольшой вес – всего лишь 94 килограмма. Это позволяет установить печь-камин на любое перекрытие. Габаритные размеры печи-камина: ширина 780 мм, высота 750 мм, глубина 492 мм. Преимуществом стального корпуса топки являются ножки, благодаря чему обеспечивается пожарная безопасность, так как они почти не нагреваются. А для полной безопасности изделие устанавливается на предтопочный лист нашего производства, окрашенный термостойкой краской в цвет корпуса печи. Предельная температура 700 градусов Цельсия. Широкая дверца печи-камина обеспечивает легкую закладку дров, а термостойкое стекло японской фирмы Nippon Glass Ceramic дает эффективный обзор пламени. Термостойкое стекло снабжено системой очистки с предварительным подогревом. Таким образом, оно не коптится на протяжении длительного времени при правильной эксплуатации. В верхней части дверцы расположена регулировка подачи воздуха на очистку стекла. Двигая ручку слева направо, мы увеличиваем объем подачи воздуха. Термостойкий уплотнительный шнур немецкого производства обеспечивает герметичное закрывание дверцы. Дверца также закрывает подколосниковое пространство, где расположен зольный ящик. В печи-камине Бавария 12 зольный ящик совкового типа. Такая компоновка позволяет выгружать золу, не дожидаясь остывания печи-камина, и позволяет легко удалить ее, не загрязняя пол. В данной печи-камине реализовано горение колосникового типа. В нижней части топочной камеры расположен массивный чугунный колосник, надежно зарекомендовавший себя в работе с печами-каминами предыдущего поколения. Регулировка подачи воздуха на горение расположена в нижней части дверцы. Перемещая регулятор слева направо, можно увеличить объем поступающего воздуха в топочную камеру, что усилит интенсивность горения. Также топка снабжена патрубком подачи воздуха извне, который позволяет организовать забор воздуха с улицы или из соседнего помещения. Диаметр подводящего патрубка 125 мм. В верхней части топочной камеры расположен пламя-рассекатель, выполненный из вермикулита. Очень важный элемент, отвечающий за красоту пламени в топке. Также пламя-рассекатель обеспечивает правильное дымоудаление и эффективную теплоотдачу.
На задней стенке топочной камеры расположены отверстия вторичного дожига. Через них в среднюю и верхнюю часть пламени подается воздух, богатый кислородом. Таким образом, догорают твердые и газообразные продукты термического разложения древесины, попавшие в верхнюю часть пламени. Дожиг улучшает теплотехнические характеристики печи камина и повышает яркость пламени. Дымоходный патрубок, расположенный на верхней части печи, выполнен из чугуна. Диаметр 150 мм. Наиболее теплонагруженная деталь изготовлена из материала с высокой термостойкостью. Итак, подведем итоги. Как видим, новая печь-камин снабжена всеми современными инженерными системами, обеспечивает эффективное отопление и просто потрясающий обзор огня за небольшую стоимость. Плюсы: компактные размеры, высокая тепловая эффективность, отличный обзор огня, современные материалы, небольшой вес 94 килограмма.